Всем привет-привет. Ну что, не прошло и пару дней с последней рыбалки, с предыдущего видео, как я сегодня вновь отправился в дальние края. И сегодня я приехал в гости к Николаю. Вы все его прекрасно знаете, это история рыбака. Мы с ним очень уже знакомы, но, к сожалению, наша первая совместная рыбалка не увенчалась успехом. Ну, мы сошлись во мнении, то, что причина была во мне, то, что клёва не было никакого из-за того, что приехал я. Надеюсь, сегодня все будет по-другому и не сложится такая традиция, что если я приезжаю к нему в гости, то клёва нет. Поэтому, если вы еще не знакомы с Николаем, ссылка на его YouTube-канал в описании. Переходите, подписывайтесь, смотрите видео. Классные видео снимают, очень полезные, очень интересные. Ну, а я пошел на речку. Хе-хей, погнали! Ох, ну как же без моей пешни? Ой-ой-ой. Вот эта горочка. И судя по следам, они спускались здесь. Ну вот она. Но не забывайте, какой рыбак. Поэтому это все в рамках вещей. Так. Ну вот, с горя пополам вышли на лед. А это не озеро. Это река. И я вообще не знаю, как идти, куда идти, где здесь может быть течение, где здесь нет течения. Утро доброе. Че, лед большой хоть? Да ничего. То страшно. Ну да, страшно. Приветствую. Сильно далеко отходить не будем. Ух, красота. А здесь трава вон сразу тоже. Так, ну что, сейчас поставим вот такую вот мормышку, на него мотыля. Так, ну что, у меня, в принципе, как и ожидаемо, ничего пока не получается. Но мы не теряем надежду. Что-то я не понял. Вот это я пробурил. Вот это вот кто, интересно? Ох, ё-моё. Малек какой маленький. Ну-ка, давай. Оп, плыви, расти. Давай, давай. Ну чё, Слав? Да пока ничего. Там везде на траву нарвался. На чё ловишь? Ну, на это, на мотыля. Да, на мотыле должен хорошо брать. Но пока не хочет. Эх. Наверное, все-таки дело во мне. А ну, тебе дергай. Просто дергаю, даже не понимаю, что здесь происходит. Леска вон там, течение, видишь, это тянет боком. Ага. Леска там, просто дергает. Там. Он бывает просто висит уже, я его болтаю, потому что я даже не чувствую, когда он встает. Вот видишь, даже не чувствуется. Блин. Вот закончилась флешка. Не удалил я прошлый материал. Не знаю, что записалось. Горка, горка, горка. Опа. Поэтому небольшой краткий пересказ. Оп. Я
Приехал в гости к Николаю. У них клюет, у меня не клюет. Ну, в принципе, закономерность. Фух, иду обратно. Вот Коля сказал здесь не ходить. Точнее, лучше с Пешнё ходить. Но я так смело прошел. Поэтому сейчас обратно по своим следам иду. Вряд ли провалюсь. Фух. Ну, у меня ничего не получается. Уже мормышки 3-4 поменял. И ни одной поклевки. Но мы не отчаиваемся. Продолжаем дальше. Давай попробуем, поучусь. Жерлицы у меня покупные, конечно. Ставлю я их второй раз. Ну, учиться никогда не поздно, правильно ведь? Что, все просто, берешь. Ты ее сразу ставь. Ты ее сразу ставь, заводи этот. Круг, нет, в круг заводи. Так, подожди. Леску в круг заводи. Ну вот, в середку. А, сюда? Прям ставь ее. Ага. Вымотай вперед маленько. Не в ту сторону. Да. Так, теперь приотпусти потихоньку. Еще. Вот, все. И вот натяни маленько. Нет, натяни. Стоп. А теперь 6 отмечай. Кругов ровных. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, и закручивай. Ух ты. Да не, под флажок делай. Да в принципе нормально. Все получается. Все. Ну и все. Слушай, ну здесь маленькая глубина, наверное, нет? Нормально глубина. Нормально? Конечно. Ага. Ну и все, таким образом все делают. Он уже мужики расставили. Ну, я видел, там у одного сработка была. Не видел, правда, что вытащил он кого-нибудь. Так, что, в банке? Да, вот в банке. Я вон там 4, вон там, вон там. Ага. Да, стоит. Так, не под плавник, да, под верхний? У тебя большой, у тебя тройник? Да. Ну все, под плавник его ставь. Под задний, может, плавник, может, под середине. Вот, прям вот здесь, да. Подальше маленько. Подальше? Ага, вот так. Вот тогда он будет плавать лучше. Все, давай, плыви. Все. Пускай плывет. Рыбу ловит. Все. В принципе, тепло засыпать. Да, блин. Ну, да не, нормально. Также, ну ты отпусти его, чтобы он до дна достал. Нет, ты отпусти. Вот, стоп. Вот. Теперь 6 отмечай. 3, 4, 5, Всё. 6. Да жерлицы, что, покупные ни разу не это. Все. Толком. Он сорвет, наверное, опять. Ага. Можешь Стянет. сделать вот так. Держи этот. Смотри. Берешь вот так. Вот так вот. Ага. И все. А, о, точно. Спасибо, ну пойду сейчас сам попробую. Давай, делай.
Все, натяжка. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Оп, все, давай. Лови. Ищи щуку. Ну. Фух. Ну, короче, оторвет еще раз. И будет клевать. Нет, уже. я вот это. Да бери, бери. Это тоже уралочка. Она точно такая, что медная. Еще у нас. И белое. Опа, это неужели? Белая это Ах ты сошел, коза, может? зараза. Че? Сошел. Большой? Не. Я поставил большую мормышку и обманку кембрик. Ее меньше уносит тогда. Опа, есть. Я победил. Слушай, ну медная, вот, медную поставил такую же, как сказал. На нее и взял. Да бы пришел туда 2 раза, мутулю. Как стояла, там флаг. Ах ты, блин. Ушел. Ну. Такое ощущение, что мотыля подергивает просто. Да, да. Так же самый запарыш. Дёрг. А вы на опарыш? Ну, я мотор не беру. Да ёкарный. Но это я не цепляю ни за что, это поклевка идет. Я вчера Опа. Да ёкарный бабай. просто непонятно, как клюет на это течение. Не, мормышка большая, походу, он не заглатывает. А как бы подергивает прям. Блин, ну то ли сидит уже, то ли что. Нет, не сидит. А мотыля нет. Ох, окунь хитрый, а. Стягивает мотыля. А вот поймать его, подсечь не могу. Да неужели? Да неужели? Есть. О, и за обманку взялся. Слабая, слабая, неуверенная, неуверенная. Ух ты. Что, сейчас продолжаем экспериментировать. Поставлю вот такую вот мормышку серебряную. Она типа еще переливаться должна, но она легкая. Ее течением, наверное, здесь снесет. Опа, есть на белую. Ура! Хе-хей.
Мормышку специально покупал. Думал, карася в прошлом году половлю. Карася не удалось поймать. Сейчас хотя бы муж окуня. Опа, есть. Небольшой. Опять. Щука? Походу. Багорик есть, если надо. Могу достать. Вон она, вижу, ага. Ох, хорошая. Хорошая. Может, багорик достать? Давай, наверное. А, не надо, не успел. Ой, хорошо. Ох, хорошая щука. За мормышку. Обалдеть, первый раз вижу, конечно, такое. Ух, щука какая. Класс. Сзади нигде не сработало. Ух ты, есть. У вас там не заброшено, не утянет? Следить? Нет, нет. Ух ты, ничего себе. Юр, Ну, я тебе говорю. он больше окуня. И что с ним делать? Домой, чё? Офигеть, блин, ребята. Здесь окуни меньше, чем этот ёрш. Ах, еще бы сам бы отцепился, он же колючий, как этот, зараза. Все, точно, надо менять лунки, блин. Двух ершей сейчас к ряду вытащили. Опа-на, есть. А в перчатках тянуть-то неудобно. Да ёкарный, наверное, третий к ряду, блин. И мотыля, нет, отпусти мотылей. Офигеть, и что с ними делать-то, а? Угу, что-то ушел. Ух ты. Поставил настоящего. Ух. Тут страшно. Ну, с первого раза не пробивается. Значит, все нормально. Смотрите, что нашел. Вот. Лодочка. Вот. По всей видимости, на этой непосредственно лодке Николай иногда здесь выходит со спиннингом рыбачить. Это все есть у него на канале. Посмотрите, классные видео. Деревянная настоящая лодка. Супер. Просто супер. Класс. Вот вы поплавать бы на такой, да? Ну, я надеюсь, наша с ним встреча не последняя, поэтому летом я к нему в гости приеду, и мы обязательно покатаемся. Ну, как покатаемся, порыбачим. Опа, есть. Ну, если сейчас третий ёрш, нет, слава богу. Опа, малыши. Их сразу. Ух, ё-моё, ёрш. Зараза. Есть. Да ё-моё. Эй, зараза, а. Иди отсюда. Куда-нибудь, не знаю.
Все, походу здесь только одни ерши остались. Ах ты, блин. Ай, не дай бог. Дай. Вот живец, так живец. Вон, Вижу, вижу. Вон он, ага. ну я разогнал, конечно. Куни, они могут. Ну, видишь. Куни пока не видать. Но тут была такая толпа, они так дрались за мормышку. Сейчас, может, подойдут. Слушай, ну прикольно, блин, закажу, наверное, себе все-таки. У него шнур длинный же, да? В принципе, на водохранилище брать можно. 20. Или на водохранилище, наверное, ничего не увидишь? Да увидишь. Увидишь? Ей увидишь 100%. Другими нет. А он не типа там какого-нибудь ночного видения или там еще... Есть? Есть? Есть, ага. Тут вот. Это вот самая цветная, и все, и уходишь в этот. Ага. Вот она. Вот это еще темнее, темнее. Вот, то есть ты можешь все видеть. Слушай, ну прикольно. Стабильно, знаешь, мормышка. То есть, ну, тебе видно даже, чем они кормятся, видишь, они вот Ага. все из этого разбито. Тут и сорожка, вот видишь окунь, вот он. Ага. Два появилось. Сейчас я аккуратно выключу. Фух. Ну что, на этом, видимо, все. Поэтому спасибо Николаю еще раз за гостеприимство. А что касается меня, я сейчас, наверное, пойду посмотрю, что там с жерлицами. Хотя они все молчат. Ну, так, не знаю, мало ли. У меня они не настроены, там не подтянуты. Ничего, поэтому... ну, либо оставлю их здесь, либо заберу. Не знаю, там, с Колей поговорим сейчас. Он все равно вечером на рыбалку, наверное, пойдет. Может, на ночь оставит. Я думаю, не первый, не последний раз с ним рыбачим, поэтому там уже как-нибудь заберу или не заберу. Ух ты, ну напоследок-то хоть смогу вытащить, не смогу, смогу. Ну, видимо, на этом все. Ой, ой, трещит. Да ну ли большой, фига он закоблит как. Ни разу Ой. пески не было. Ой-ой-ой. Ты, Коля, меня дома ждут. Коля, мамка сказала, домой не приходи.